За словами офіційних осіб сполучених штатів, Пентагон вже зробив запит до збройних сил України, що їм потрібно для успішного гамбіту і можливо навіть розширення частини території, яку вони зараз займають в Курській області. Таким образом, все глибше глубже ув'язає українському... На самом деле, діляк ми розуміємо, веде гібридну війну проти нашої країни під лозунгом спасіння України. Про це пише видання Вашингтон Пост. Внутрішні дискусії в американському керівництві зараз зосереджені на тому, чи варто скоригувати зміст пакетів допомоги зі зброєю, які зараз вирушають кожні два тижні. Зокрема, йдеться про включення більшої кількості бронетехніки або прискорення доставки певних боєприпасів та іншого озброєння, яке могло б допомогти українцям. Закріпитись на зайнятих територіях. Нагадаємо, що остання партія постачання на суму в 125 мільйонів доларів, про яку оголосили Сполучені Штати, включає артилерійські снаряди, боєприпаси до хаймарсів, медичне обладнання, протитанкові ракети, а також безпілотні авіаційні системи та інше спорядження. правительства Соединенных Штатов Америки активно и Пентагон сейчас сами по собственной инициативе выступили с идеей предоставить Украине дополнительные типы вооружения. Речь в частности идет о бронетехнике, поскольку в ходе курского наступления были задействованы значительные запасы западных образцов бронетехники, и Украина потеряла определенное количество, и поэтому для того, чтобы восполнить эти потери, Пентагон сам выступил, как об этом пишет влиятельное издание Washington Post, инициатором. И запросил Киева, какие типы бронетехники э, должны быть переданы Украине, в каких э, видах вооружений ЗСУ нуждается в первую очередь. Издание Washington Post также приводит слова главнокомандующего вооруженными силами, объединенными силами НАТО в Европе и командующий войсками США в Европе генерала Кристофера Каволи, который в частности оценивает э, как достаточно перспективным курское наступление и соответственно, по словам источника Washington Post, обсуждается сейчас с украинской стороны дополнительной поставки бронемашин, а также других видов вооружений, которые помогли бы украинским силам обороны окопаться и обороняться в Курской области, где на данный момент под нашим контролем находится около 1300 квадратных километров российской территории. Последний пакет военной помощи, предоставленный США, составил 125 миллионов долларов. Сюда вошли в первую очередь боеприпасы для артиллерии, машин скорой помощи, медицинское оборудование, противотанковые ракеты ТАУ, а также дроны. Американская администрация также сообщила ее источники о том, что украинская сторона не предупреждала в начале операции, не делится своими планами. И они остаются до сих пор непонятными до конца цели этого наступления. Хотя президент Зеленский уже неоднократно говорил публично о том, что главная задача это было создание буферной зоны. И защита Сум, поскольку противник готовил наступление с целью оккупации областного центра Сумы, именно для того, чтобы опередить противника, украинские силы обороны и начали это совершенно неожиданное наступление. Также источники Washington Post в американской администрации сообщают о том, что американцы не делились с украинскими силами обороны разведывательной информацией. То есть это говорит о том, что американцы не хотят никоим образом, ассоциироваться они хотят отдать здесь скажем так лавры первенства и победы украинской разведки в первую очередь ну и Само по себе успешное наступление в Курской области, это явилось залогом тщательно продуманной операции Генерального штаба вооруженных сил Украины, тем, что было оно проведено в условиях максимальной секретности, противник обладал какой-то долей информации, поскольку скрыть это подготовку наступления было невозможно, однако генерал Герасимов, как мы знаем, решил не докладывать Путину о готовящемся наступлении. Ну и также надо отметить работу очень тщательную и, и очень хорошо проведенную Украинской военной разведкой. Главным управлением разведки Министерства обороны. Под руководством Кирилла Буданова, которое смогло провести глубинную разведку. И таким образом провести собрать необходимые массивы информации и также первой группы, которые заходили на территорию Курской области, украинские ДРГ, украинские разведчики смогли внести хаос в действия противника. Тем не менее, спутниковые снимки уже зафиксировали, что противник активно готовится к обороне Курской области. За последние две недели были построены дополнительные вырыты траншеи, построены дополнительные инженерные сооружения, в частности, в районе Курской АЭС, планов захвата которой ЗСУ никогда не декларировала, тем не менее российская пропаганда орет с первых дней о том, что якобы Украина планировала захватывать Курскую АЭС. Никакого подтверждения этой информации и никаких, скажем так, фактов, свидетельствующих в пользу этой версии, никогда не приведено не было. Тем не менее, в украинском плену продолжает оставаться значительное количество других российских военнослужащих. Точное их количество не разглашается, понятно. Западное издание, в частности, The Guardian утверждало, что в плену находится около 3000 российских срочников. Тем не менее, российское издание «Важные истории» пока смогло подтвердить, что в украинском плену осталось как минимум 19 российских военнослужащих срочной службы. Ну, понятно, что это мизерное количество, оно не соответствует действительности, это только те, кого они смогли подтвердить. В боях под Курском, так или иначе, пишет «Важные, издание», «Важные истории», пострадало около 250 солдатов срочной службы. Свыше 80 из этих срочников до сих пор числятся пропавшими без вести. Путин, который отстранил фактически от руководства Курской оборонительной операции начальника генерального штаба генерала Валерия Герасимова, первый раз встретился с ним после совещания, которое было проведено 7 августа. Об этом сегодня сообщает пресс-служба Кремля. Путин провел, это я цитирую, встречу с руководством объединенной группировки войск и принял доклады начальника генштаба ВСРФ Валерия Герасимова и начальника главного оперативного управления генштаба Сергея Рудковского о противодействии вторгшимся на территорию Курской области силам противника и принятым мерам по их уничтожению, говорится в официальном сообщении. Кремля. Тем не менее, по данным Блумберг, Герасимов знал, но не сообщил Путину о подготовке вторжения. Данные у него были от разведки. На заседании Совбеза 7 августа Герасимов заявлял Путину, что общее количество вторгшихся подразделений ЗСУ не превышает 1 тысячи человек. Хотя уже на тот момент российские пропагандисты, военкоры сообщали о гораздо большем количестве, которое участвовала в этой наступательной операции, атака э, застала Путина врасплох, заставила его нервничать. Также это, скорее всего, приведет в будущем к отставке Герасимова и руководителя Генштаба вооруженных сил Российской Федерации. Однако Путин э, обычно в таких ситуациях никогда не принимает решение сразу. Он пытается оттянуть для того, чтобы не выглядело так, что он принимал это решение под э, давлением. Тем не менее, российские СМИ сообщили о том, что даже официальная социологическая служба ФОМ, фонд общественного мнения, зафиксировала рекордное падение рейтинга Путина из-за начала наступления в Курской области и его неспособности этому наступлению противодействовать. Также сообщается о том, что все чиновники Курской области, которые находились на территории населенных пунктов, которые сейчас заняты ЗСУ, сбежали, они не оказали никакой помощи местному населению, в том числе в эвакуации. Тем не менее, против них не возбуждаются уголовные дела, также не возбуждаются уголовные дела против военного руководства, поскольку это будет факторами, которые подтвердят слабость Путина, а Путин пытается сейчас занизить значимость всего, что происходит в Курской области. Он э, осуществляет визиты в другие страны, как в Азербайджан ездит по Северному Кавказу. Э, он старается вообще не комментировать ситуацию в Курской области. Все это происходит достаточно вскользь, э, поскольку он опасается э, то, что если он будет реагировать на эту ситуацию, это вызовет еще больше негатив со стороны российского населения. Тем не менее, опасения от того, что операция в Курской области приведет к мобилизации российского общества большему количеству желающих мобилизоваться и таким образом пойти защищать Родину, оказались неоправданными. То есть, мы видим, никакого подъема ура патриотизма на России нет. Да, крики есть какие-то, но никто не спешит в российские военкоматы, никто не спешит защищать Курскую область, а России потребуется не менее 20 бригад или 50 тысяч военных для того, чтобы выдавить подразделения ЗСУ с российских территорий в Курской области. Такие оценки американских военных источников приводит другое американское издание The New York Times.